Частая проблема – хрустит ламинат. Что делать, как с этим жить, невозможно ходить по полу. Есть решение, в этом видео мы вам покажем, как исправить эту ошибку. И после просмотра этого видео вы спокойно справитесь с этим самостоятельно. А также досмотрите видео до конца. В конце видео я вам расскажу маленький секрет, какой нужно использовать клей, чтобы он сработал максимально эффективно. Ну теперь вперед, смотрим, как у нас хрустят полы. Наступаем на полы и такой хруст, который неприятен, и мы начинаем с этим работать. Какие нам потребуются инструменты? Значит, шуруповерт со сверлом 2 мм, шприц с иголочки 2 мм, в него мы уже закачали клей. Далее нам нужно будет мелик восковой для того, чтобы замазать наше отверстие, шпатель, салфетка для затирки, губка и фен для прогрева нашего воска. Выбираем планочку, ищем такое место, которое можно было лучше замазать, видим вот сучок, и делаем отверстие и просверливаем аккуратненько до стяжки. Ни в коем случае не просверлите стяжку, если вдруг у вас там теплые полы, будет проблема. И шприцом закачиваем клей спокойно, не спеша, чтобы не попал наш клей между ламинатом и подложкой. Важно, чтобы клей зашел за подложку на стяжку. И после того, когда мы заполнили наше отверстие клеем, мы ждем 30 минут, пока он засохнет. И, друзья, ну и так, прошло 30 минут, и мы теперь проверим, что произошло с нашим напольным покрытием, скрипит оно или не скрипит. Итак, внимание, наступаем. Все отлично, никаких скрипов, ничего нету. Мы пригреваем феном наш воск и начинаем его втирать в наше отверстие. Кстати, у нас есть ролики, отдельно мы снимали, где мы затираем глубокую щель. Можете зайти и посмотреть, там прям реально глубокая щель, она была заделана двумя способами, выберите какой лучше. После этого шпателем мы убираем лишнее, далее затираем салфеткой, потом подтираем ее нашей губкой. И все, смотрите, сучок как и был, как будто ни в чем не бывало, вообще все идеально получилось. Друзья, ну вот, кстати, хочу сказать, что мы заделывали хруст по причине неровности полов, а их множество. Там не положили подложку, повело ламинат, перегрели ламинат, или когда укладывали, была плохая стяжка и она развалилась. Во всех этих нюансах и моментах нужно подходить по-своему и внимательно рассматривать, каким способом можно устранить эту ошибку. Если будут вопросы, в комментариях задавайте, с удовольствием отвечу. Ну и как обещал, рассказываю, какой клей мы использовали. Важный момент: мы использовали полиуретановый клей. Для чего он нужен? Для того, чтобы когда мы заполнили нашу яму клеем, он при высыхании расширяется и наш хруст уходит. А если бы мы заполнили клеем другим, то он при высыхании уменьшится, приклеится и хруст все равно останется. Друзья, ну если было полезно, подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Мы, кстати, скоро выпустим видео про кварц-винил, как с ним работать при хрусте. А также пишите в комментариях, понравилось вам или нет. Будет интересно почитать. Ну а мы производим усовершенствованный SPC ламинат, усовершенствованный LVT плитку, паркет. Заходите по ссылке на наш сайт в описании, изучайте и пользуйтесь.